Аускультация является незаменимым методом для диагностики заболеваний легких, сердца, сосудов. При непосредственной аускультации звуки почти не искажаются, но воспринимаются с большей поверхности. Так называемая посредственная аускультация, предложенная Лайенеком, проводится с помощью стетоскопа, или фонендоскопа. Она позволяет лучше локализовать и отграничить звуки разного происхождения на малом участке. При выслушивании легких прежде всего обращают внимание на характер основных дыхательных шумов. В норме над симметричными участками легких выслушивается везикулярное дыхание, напоминающее звук «ф». Оно возникает во время вдоха и в первую треть выдоха вследствие колебаний альвеолярных стенок. Эталоном везикулярного дыхания являются аксиллярная и подлопаточная области. Над гортанью и трахеей выслушивается ларинготрахеальное дыхание, возникающее при прохождении воздуха через голосовую щель. Оно отличается более грубым тембром и напоминает звук «х». Патологическое ослабление везикулярного дыхания наблюдается при скоплении жидкости в плевральной полости. При воспалительном уплотнении доли легкого выслушивается бронхиальное дыхание. А при наличии каверны или абсцесса – амфорическое дыхание. Помимо изменения основного дыхания, над легкими могут выслушиваться побочные дыхательные шумы. Сейчас вы слышите сухие хрипы у больного во время приступа бронхиальной астмы. Они образуются в результате спазма бронхов и сужения их вязким эксудатом. При скоплении в бронхах жидкого секрета над легкими можно выслушать влажные хрипы. Если небольшое количество жидкого секрета появляется в альвеолах, выслушивается крепитация. Она образуется при разлипании стенок альвеол на высоте вдоха.